Ежедневно в нашем городе происходят тысячи событий, больших и маленьких, значимых и не очень. Сегодня мы решили поставить своего рода эксперимент, проехаться по городу и посмотреть, удастся ли нам обнаружить что-то новое и интересное. Поехали! Пожалуй, первое, что бросается в глаза, большое количество строек в городе. Только за последний год в Чите появились десятки новых высотных домов. Среди последних новостроек и административно-офисное здание по улице Бутина-28. Работы над ним как раз вышли на финишную прямую. Сейчас ведется укладка уличной плитки. И это, несмотря на минусовые температуры, мешать ли морозы в работе выяснить у бригады из Китая не удалось, зато стало очевидно, что им холодно. Устанавливают тротуар и домом ниже. Какие работы вы сегодня здесь ведете? Старый песок снимаем и новый разыпаем. Следующий этап – непосредственно укладка плитки, но к этому рабочие приступят не раньше, чем завтра. Обратили внимание мы и на открытые люки. В один из таких чуть не угодил наш автомобиль. Вообще же вопрос, куда исчезают люки, уже давно стал риторическим. В пункте приема цветных металлов за одну такую крышку дают не больше пары сотен рублей, а ущерб от их отсутствия по всему городу исчисляется десятками тысяч. Замечены на дорогах были и новые маршрутные такси Марок Форд Фиат Peugeot. Многие из них оснащены автоматическими дверями, к тому же они гораздо просторнее уже привычных для читы маршруток. Вы замечали, что в городе появились новые маршрутные такси? Да, конечно. Это замечательное приобретение, считаю. В них стоять можно. Это самое главное. Ну и, насколько я знаю по статистике, газели, они не самые безопасные микроавтобусы. Разницу с последними почувствовали и сами водители. Больше 20 мест можно садить, и народ может сесть и поехать. Газель маленькая, низкая, это уже устарело все. Должны быть большие машины уже. Ну а какая же дорога без светофоров? В последнее время четинцы, относящиеся к разряду пешеходов, все чаще жалуются, что не успевают переходить на зеленый. Мы жители не этого региона, но мы заметили, что очень мало 15 секунд. Смотрите, очень мало. Нет, я считаю, пожилым это недостаточно. Зеленый сигнал светофора работает 16 секунд. Чтобы перейти дорогу, приходится практически бежать. А вот людям постарше это сделать гораздо сложнее. Особенно эта проблема актуальна и для людей с ограниченными возможностями. Вообще же время разрешающего сигнала светофора для пешеходов практически во всех городах одинаковое – около 20 секунд. Сотрудники ГИБДД считают, необходимо учитывать, что значительное увеличение времени сигнала приведет к заторам в движении транспорта и жалобам уже со стороны водителей. Дежурили по городу Светлана Кулунова и Евгений Погорелый.